Привет, снова привет. Продолжаем. Практикуемся в моделировании. Столик. Я решил от интерьера перейти к столику, немного поработать с ним. То есть сначала вы видели, я создавал с помощью обычного эллипса, да? Но так как на столике, мы можем в фотошопе посмотреть, присутствуют еще некоторые, например, изломы, да? Некоторые вот такие состаренные штуки, да? Различные изъяны дерева, поэтому нам придется доработать немного с помощью геометрии, либо внутри 3D Max, либо с помощью мудбокса, поэтому желательно создать этот столик все-таки с помощью сетки, да, чтобы у нас вот эти еще ребра тоже существовали, так как в эллипсе, в стандартном эллипсе экструдированном такого нет. Так вот, я сейчас конвертировал, да, вы видите, я обычный эллипс конвертировал в редактируемый полигон, то же самое, что мы с вами делали со стульчиком. То есть теперь это все я коннектом соединяю, то есть все точки я соединяю с помощью коннекта, использую горячую клавишу, которую мы с вами установили на занятии. Еще раз показываю, да, Customize, Custom User Interface. Вы здесь в этом списке находите Connect Vertex на уровне редактирования полигонов и задаете горячую клавишу. Может быть, для вас Shift-C не очень удобно, Shift-C, вы, может быть, зададите другую горячую клавишу. Можете пользоваться кнопкой, да, то есть справа есть кнопка Connect. То есть я прохожу коннектом все вот эти точки, которые подвластны, что называется, коннекту, да. После этого можно Alt-C, я нажимаю горячую клавишу Alt-C и прорезаю дополнительные точки с помощью ката, дополнительные ребра, да, то есть я соединяю точки. Мы не сможем здесь действовать коннектом, потому как у нас есть промежуточные ребра, да, вы видите. Вот что у меня получается, то есть если я теперь применю Turbo Smooth, у нас получается вот такой объект, да. В принципе, присутствие здесь треугольников ничего страшного не несет. Что мы можем здесь еще сделать? Да, мы можем сделать из двух частей этот столик, либо сделать из одной части, но с помощью экструда, например, прорезать эту щель с помощью экструда. Я выбираю первый способ, то есть я удаляю часть. Теперь shell задаю, да, то есть в принципе нормальный shell. То есть у нас получается абсолютно, теперь, опять же, мы если закруглим, вы видите, что нормально все выходит, да. Нам необходимо будет единственное, что закрепить. Да, закрепить с помощью либо чемфера, либо с помощью, к примеру, ну чем мы можем? Коннектом, мы можем инсетом, то есть инструментов для закрепления очень много. Единственное, что я сейчас сделаю, это применю модификатор Edit Poly, назначу вот этим полигоном, создам инсет небольшой, да, то есть у нас же есть внутренний объем, то есть соединение этих частей. Нажимаю правую клавишу мышки, выбираю инсет и создаю такой прям маленький инсет. Вот так он выходит. И теперь это все экструдирую чуть-чуть, то есть вот таким вот образом. Да, то есть я создаю внутренний объем. И здесь вот как раз можно еще раз капельку экструдировать для того, чтобы закрепить. Да, то есть этим самым мы закрепим вот эти все наши замечательные ребрышки. Для того, чтобы не происходило слишком чрезмерного закругления Turbo Smooth. Да, вы видите, что происходит. Но вот здесь, где мы закрепили, получается то, что нужно нам. Да? Вы видите, да, такой вот нормальный переход. Кроме того, кстати, вообще можно было как в идеале, да? То есть помимо первый экструд произвести прямо на крохотную вот эту часть, да, то есть первый экструд, потом еще экструд, да, потом еще экструд. То есть мы тем самым опять же закрепили, еще раз закрепили. Теперь можем закреплять с помощью, соответственно, дополнительных ребер. Перехожу на уровень ребер, выделяю по кругу все ребра вот таким вот образом, да. И Connect, применяю Connect, можно сразу двойной Connect и раздвигаю чуть-чуть этот Connect, вот таким вот образом раздвигаю. Для того, чтобы максимально все было закреплено. Да? Опять же, если я применяю Turbo Smooth, то мы получаем уже более закрепленный результат. Вот он, видите, да, то есть я снимаю сетку, мы получаем вот такой более-менее хороший результат. Ну, закреплять можно бесконечно, в принципе, то есть вот этот сплайн, который у меня существовал внизу, я его удалю, как раз эллипс. Теперь что нам необходимо сделать? Изолированный режим, покажу вам, да, все, что есть. Да, здесь можно потом теперь смять.
потому как у нас сетка вот такая ровненькая, красивенькая, да. И теперь я произвожу инстанс, не копирование, а именно инстанс по оси X, и чуть-чуть раздвигаю вот таким вот образом. То есть у нас получается с вами вот такой результат. Может быть, конечно, слишком длинная. То есть это все опять же можно настроить. Вот эта часть, вот опять же, вы видите, небольшое сплющивание идет. То есть нам можно настроить еще коннекты здесь. Да, то есть здесь его нет. Нам можно сделать его, да, вот этой части. Например, что нам можно сделать? Выделить вот эти ребра. И опять же произвести коннект, но одинарный коннект и подвинуть к краю, прям к самому краю, чтобы максимально произошло закрепление, максимальное закрепление. Уменьшить можно чуть-чуть, уменьшаем, да, уменьшаем. Окей, теперь применяем турбосмув и смотрим, да, что по минимуму теперь сократилось, все закруглилось по минимуму. То есть при несколько уровней турбосмув и сделаем, мы в итоге получаем с вами вот такой результат. Снова можно поближе придвинуть. Окей. Ну, может, чтобы они заходили, например, друг на друга. То есть мы получаем с вами такой столик. По-хорошему с ножками тоже можно также поработать, да, чтобы потом можно было их состарить, но я считаю, что здесь особой нужды нет. Мы можем оставить так, либо вы самостоятельно потом сделаете, как захотите, да, что называется. Теперь я бы поработал немного, например, с вот этим шкафчиком, с комодиком. Можно поработать для красоты с камином. Тоже замечательная, да, просто замечательная фигура, можно так сказать, да. И нам в любом случае с ним надо будет работать. Здесь что мы можем сделать, да, во-первых, удлинить. То есть я создал сейчас такую штуку. Во-первых, нам желательно удлинить, то есть я сразу сохраняю диагональ. То есть я диагональ сейчас могу нарисовать с помощью лайна, к примеру, примерно, да, приблизительно так и так, да, то есть примерно так. И теперь настраиваю чуть-чуть, чтобы видеть сразу, да, окей. И теперь на уже трехмерном объекте то же самое я делаю. Сюда дотягиваю. В принципе, можно было и так, да? Так как у нас нет промежуточных ребер, пока не было промежуточных ребер, поэтому мы могли и так поступить абсолютно без направляющей. Теперь я что делаю? Я перехожу опять же на уровень полигонов, на уровень ребер. Ну и, к примеру, да, что нам здесь интересно? Нам интересно, что я подвину вот эти ребрышки чуть-чуть вверх. То есть камин у нас есть, да, я смотрю на камин, вон он виднеется у меня, да. Я двигаю вот таким вот образом. Окей, получил. То есть у нас есть вот этот полигон. Я опять же, что с ним делаю? Я задаю попробуй local, может быть сработает. Да, сработает. То есть я его вот таким вот образом переношу в отдельный объект. И теперь экструдирую. Да, то есть экструдирую вот таким вот образом. Вот. И теперь двигаю полностью. То есть на уровне полигонов легче двигать, потому как работает как раз локальная вот эта привязка, да? Локальная привязка. Я двигаю, теперь этот полигон двигаю, теперь этот можно подвинуть чуть-чуть, да, то есть сделать более узким. Мы создаем вот такую с вами штукенцию. Кроме того, что необходимо будет сделать, да, естественно, необходимо будет вот эту, опять же, направляющую мы можем использовать и здесь. То есть вот где она? Вот это она, да? Я ее возьму, изменю. Ой, не то. Да, это не та направляющая, которая нас интересует. Нам нужен сплайн. Тоже не та. Вот он сплайн. Я его переношу сюда. И теперь вот таким вот образом делаю, да, чтобы у нас все точно, хотя бы приблизительно. Да, мы создаем с вами визуализацию, но чтобы эта визуализация была точной, я на уровне точек теперь двигаю
двигаю и двигаю. Вот таким вот образом. То есть вот что у нас получается с вами. Да, то есть это первый полигон для камина. Далее создаем, например, у нас внизу еще есть, да, тоже основа. Я создаю копию, можно чуть-чуть еще выдвинуть, на мой взгляд, да, чуть-чуть совсем капельку. И опять же подровнять в виде сверху, прижав клавишу F3, включив обычную привязку, подравниваем. И здесь тоже выравниваем. Все, да, выровняли. Слишком, да? То есть я обратно вернусь. Слишком получается, да, если мы посмотрим, давайте поближе посмотрим. Ну, я не знаю, вообще, может быть, и не достает, да? То есть он не впритык к стене, не впритык прям. И, во-первых, чуть-чуть все-таки обратно надо задвинуть. То есть он небольшой будет у нас. Вот такой пока. То есть мы его выдвинем позже. Если что, мы его выдвинем. Выдвинем. Все, да, теперь я создаю копию. То есть копия у нас будет начинаться, например, примерно здесь, да, но мало места, да, то есть необходимо пониже. Так, вот это можно повыше. То есть создали. Здесь нам желательно увеличить его высоту. Увеличиваем высоту немного. Вот таким вот образом, да, но не так, конечно. То есть здесь опять же ступень присутствует, да, то есть здесь идет так. Затем можно перейти в изолированный режим, Alt-Q, создать инсет, например, да. Создаем инсет и экструдируем. То есть у нас будет чуть-чуть небольшая ступенька будет. Можно даже побольше эту ступеньку сделать с помощью инсета. Вот таким вот образом. Если что, потом сократим. Да, окей. У меня получается следующий результат. Все это уходит внутрь ушло. Вот что у нас получилось. Так как у меня инстанс был yoklmn, инстанс, то есть теперь я на этом уровне могу сделать вот так. То есть сделать уникальным, да, make unique нажать и теперь выдавить. Теперь я выдавливаю. Тот у нас должен остаться нормальным, этот должен уже получить объем. Дополнительный объем. Вот, да, здесь у нас стена. Стену мы можем сделать, опять же, из, например, вот этой же штуковины, да, то есть эту штуковину дотянуть, чтобы у нас не было объема. Можем, да, что нам лучше как бы сделать, да? Что нам лучше сделать? Я думаю, что все-таки можно использовать вот этот, да, полигон. Можно использовать этот полигон, можно его, к примеру, даже детечить, да, то есть нажать клавишу Detach и использовать его непосредственно здесь уже, да, то есть я его чуть-чуть могу экструдировать, чтобы у нас появился небольшой объемчик. Вот такой, к примеру, да. Вот. То есть я его детечил, экструдирую, и вот что получаю. Здесь у нас вот такие красивые элементы, их можно сделать либо, опять же, встроенным моделированием, да, с помощью стандартных средств моделирования, можно сделать с помощью накладки, да, так же как и здесь. То есть, чтобы, например, создать накладку, да, можно разбить пополам вот эту часть и сделать накладку, да, то есть как я выделяю ребра, создаю connect, чемфер, можно сразу connect, да, с настройками. Так, почему ты не чемферишься? Большой слишком стоит, да? То есть давайте 300 пока поставлю. А теперь я раздвигаю. Насколько, да? Насколько? Ну, фактически до конца. Ну, примерно так, да? Мы получаем. Да, то есть мы теперь берем вот этот полигон. Мы можем его, кстати, тоже. То есть вот эти полигоны мы можем с помощью коннекта немного сократить. То есть создать сразу сейчас заготовку, да? Заготовку. И теперь я выделяю этот полигончик и нижний полигончик, да?
Давайте посмотрим, все ли я выделил. Вот этот еще не выделил. И теперь перехожу снова во View вниз, копирую в отдельный объект. Окей. Теперь, да, на уровне полигонов, с локальной привязкой, я чуть-чуть его выдвигаю. Да, выдвигается, конечно, он сейчас не очень. Вот, но я думаю, похоже. Давайте попробуем. Нет, не работает все равно в данном случае. Вот такая привязка. Лучше уж во View тогда. Она у нас получается. Мы сразу можем сделать, например, задать сюда, ну пусть черный тоже цвет будет, как у нас на картинке, да, и сразу задаем толщину. Окей, не 30, например, 20. То есть у нас поменьше будет толщина. Окей, то есть это все мы доработаем. То есть это все детали, я думаю, вы понимаете, как их моделировать, да, то есть они простые, абсолютно простые. Здесь, чтобы нам получить, например, скос такой, да, мы можем опять же использовать уже готовый объект. У нас он есть. Мы можем создать connect, как раз здесь двойной connect, да, на две части. Соответственно, у нас необходимо их раздвинуть, то есть мы их раздвигаем вот таким вот образом. И потом можно, например, взять и отмасштабировать, опять же, с локальной привязкой, отмасштабировать на масштаб тоже. То есть на каждый инструмент включается... кстати, да. Вот здесь это как бы невыгодно делать. Сейчас попробуем вот такую штуку проделать. То есть я очищаю. Давайте перейдем в изолированный режим. То есть я все лишние точки сейчас удаляю. У меня плоскость остается с помощью Backspace. С помощью Backspace так, видно эти ключевые какие-то точки. Так, все нормально удалилось. Теперь я вот как раз произвожу connect. Двойной connect. Можно чуть-чуть поближе здесь как раз, да? Ну, примерно так. Смотрим. Давайте подальше все-таки. Окей, теперь беру вот это ребро и его масштабирую. Теперь вы видите, что у нас получается, да, то, что нужно. Смотрим, еще раз смотрим, что выходит. Получилось. Здесь теперь выделяем эти ребра, производим чемфер. Слишком, да. Еще надо уменьшать. То есть фактически так, да. То есть у нас получаются такие доски. Можно даже чуть-чуть побольше. Можно до 100. Давайте до 100. Теперь я выделяю эти ребра. Нормально? Нормально, как думаете, да? Я думаю, нормально, да, более-менее. Теперь их, опять же, с помощью Shift перевожу в отдельный объект. Можно экструдом, да, опять же. То есть я вам про это уже говорил несколько раз. Задаю 40, к примеру. Да, вот такой результат у нас получается. Можно чуть-чуть еще выдвинуть капельку. Получили, да, то есть камин. Здесь опять же сложный элемент. Сложность этого элемента заключается в чем? В том, что мы работаем не по системе координат, да, то есть нам приходится постоянно включать локальную систему координат и с ней работать. Потому как, ну, вот такая загвоздка, да, здесь выходит. Что здесь еще необходимо сделать, к примеру, да, сам камин. Желательно, конечно же, да, то есть поработать с ним в плане сейчас сразу, да, просчитать, что называется, потому как это достаточно сложное занятие. Сейчас я его еще чуть-чуть выдвину. Здесь нам необходимо практически полностью вырезать, да, то есть у нас есть, опять же, необходимо что сделать? Перевести в изолированный режим, выделить его коннектом, двойным коннектом, посмотреть сколько, ну, чуть меньше, да, чуть меньше вот этих наших штуковин, да, чуть меньше, то есть примерно здесь, да, примерно здесь. Опять же, мы их можем чуть-чуть снова потом перенести, окей, да, вот такой, к примеру, вот эти штуки. Мы можем их отдельно, кстати, с ними поработать, то есть одну чуть-чуть сделать
Нет, давайте сейчас не будем с этим. Это нужно выравнивать опять же, да, то есть это потом, когда мы будем доделать детали. Теперь я выделяю по вот этой поверхности. По этой поверхности снова произвожу connect. Очень странно, да? У нас же высота. Высота еще раз. То есть нам нужно подстроить высоту. Чтобы она была нормальной. Окей. Ну, приблизительно подстраиваем, да, теперь на уровне ребер производим connect практически в склин, да, то есть у нас камин будет в склин. То есть я создаю вот такой fireplace. Теперь можно что сделать? Можно экструдировать его. К примеру, да, то есть у нас есть здесь опять же рамы, красивые, кстати, да, желательно найти камин и его прорисовать будет. То есть создать вот эти все нюансы. То есть здесь петли, скорее всего, да, что-то. К тому же закруглены, да, то есть здесь немного закруглено. Вот эта внутренняя плоскость, она немного закруглена. Поэтому можно, например, сделать еще небольшой инсет таким вот образом. И вот эту часть отдетечить. Окей, то есть это у нас получается сам камин. Я тоже ему сразу присваиваю черный цвет, чтобы мы с ним могли поработать нормально. Можем, давайте не черный, давайте. Но он не будет отличаться, да? Деревянный цвет у нас не очень отличается от всего остального цвета. Ну, в принципе, я же применял, да? Я то есть применял к этому объекту уже. Какой здесь основной цвет камина-то? Ну, давайте черный пока, да? Я думаю, разберемся. Вот, как бы основная заготовка, да, то есть мы сейчас намечаем по масштабу. Самое главное, то есть основное время уходит при отсутствии чертежей на масштаб, вот на эту всю петрушку, что называется, да, для того, чтобы выровнять все это, подровнять и так далее, и так далее. К примеру, что мы даже можем сделать, да, чтобы нам выравнивать было удобнее, мы можем attachить вот так, например, да, то есть теперь мы можем поднимать все разом, то есть я чуть-чуть поднял верхнюю стену потолка, можно вот таким вот образом, например, да. При этом можно же и масштабировать, то есть вы видите, да, то есть мы масштабируем тоже в этом направлении, увеличиваем с помощью attach. При attach или таким образом удобнее работать. Вот. Что у нас еще? То есть эти нюансы, да, мы фактически построили геометрию камина, вот эти все нюансы мы с вами доработаем. Здесь полочка висит, полочку мы можем взять сразу, например, вот отсюда, да, то есть взять copy, повернуть на 90 градусов, у нас получается уже полочка, сразу сжимаем, естественно, да, переводим в изолированный режим, сжимаем во всех направлениях, сжимаем, то есть у нас приблизительно такая полочка будет, да, может быть сделать даже закругленные края, выровнять по центру пивот и так далее. Раз, доделали, то есть она у нас как склин, наверное, да, будет. Можно туда ее чуть-чуть вынести. Вот таким вот образом мы создали сразу полочку повыше ее. Вот такая у нас замечательная полочка выходит. Вот. А потом прорабатывать можно сколько угодно с помощью полигонов. То есть когда у нас будет готовый масштаб, мы потом можем это все делать бесконечно. Здесь, кстати, вот я поднимал потолок, про это не прочитал, да? Не подумал. Окей. Теперь думаю, теперь исправляю. Признаю свою вину, меру, степень, глубину. То есть здесь я 3700 тоже задаю. 3700. Окей. Сохраняем этап. Не забывайте сохранять этапы. То есть, в принципе, работы не сделано много, но там уже час, там полтора мы потратили. Это на самом деле очень много. То есть, когда у вас сроки за сегодня, да, еще вчера, как бы заказчик приходит, говорит, хочу вчера. И вы сидите, делаете. Хотя хочется пойти позаниматься спортом, да, чай попить и так далее. А на это время нет. Поэтому, чтобы на это время было, необходимо просто-напросто все это быстренько моделировать, не тратить зря время, то есть чтобы не происходило никаких вылетаний, мало ли. Да, то есть вот что мы получили. Теперь нам что можно сделать? То есть, ну вот абажур, в принципе, можно сюда поместить, потому как, я его сгруппирую пока, потому как не видно его низа, да.
нижней части, нижней точки. То есть я его помещаю приблизительно сюда и домоделирую быстренько. То есть нам необходимо опять же его доделать. Где у нас нижняя точка? Я включаю в сетку. Нижняя точка здесь, конечно, не очень видна. Но давайте тогда вот так мы сделаем. Вот таким вот образом я разгруппировываю его пока. Конвертирую в редактируемый полигон наш замечательный вот эту стойку, да, конвертирую. Вот она получилась, да, достаточно объемная, да, интересная, можно так сказать. И здесь мы теперь на ее уровне, можно даже, знаете что, наоборот, сократить сейчас пока. То есть здесь в чем фишка? Здесь же есть различные такие красивости, да, красивости. То есть здесь переход, потом пошло. То есть я перехожу на уровень полигонов, экструдирую, масштабирую. Вот таким вот образом, да. Дынь можно чуть-чуть еще подвинуть. Опять выделяю полигон, масштабирую, переношу его выше, чтобы он практически на уровне на этом был, да. Опять же произвожу вот такое действие, да. То есть я сейчас увеличиваю его объем. Давайте выровняем по центру сейчас это все и скопирую. То есть у нас на верхней части, может быть она у нас здесь, я, по-моему, создавал ее, но она, наверное, кстати, вот эта часть у нас еще осталась. Когда переносишь, да, всегда такое происходит. Вот, то есть это наш обруч. Вот эту часть я переношу по оси Z, копия. Кстати, да, вот это можно удалить вообще. Создаю копию. Окей. Вот что у нас получается, да. Здесь можно еще, например, да, то есть еще дальше пойти. То есть, например, экструдировать снова. Вот таким вот образом. Да, то есть у нас будет несколько этапов здесь. Снова экструдирую. Ну а теперь создаю инсет, наоборот. Создаю инсет, внутрь сжимаю. И у нас теперь основная стойка пошла. Да, то есть у нас такая декоративная штуковина. И теперь основная стойка. И здесь мы опять же можем что-нибудь такое с этим поэкспериментировать. Да? Опять же можем создать инсет. Притом у этого инсета немного сдвинуть полигон по этому направлению, да, и экструдировать. Вот что мы делаем. И здесь нам необходимо просто, да, нам необходимо что-то такое эдакое сделать, чтобы на этом это все держалось на вот этом шесте. Опять же мы можем увеличить, да, то есть мы экструдируем, увеличиваем до достаточно серьезных размеров. В этом направлении можно, в этом направлении, да, то есть такая у нас будет фигурка, стойка стоять. Можем ее поднять в любой момент, да, опять же с помощью точек. Опять же перехожу на уровень полигонов, опять же экструдирую. Вот что у меня получается, да, то есть экструдирую на расстоянии. Снова можно экструдировать, масштабировать. То есть я с помощью горячих клавиш максимально сейчас стараюсь разнообразить форму для получения такого результата, да, то есть вот мы пришли практически непосредственно к полу, да, и здесь мы можем что, опять же, мы можем дополнительным объектом сделать, да, то есть мы можем смоделировать бокс, но зачем, если мы можем все это сделать с помощью стандартных вот таких вот инструментов, да, то есть у нас наш замечательный объект превращается в такую форму, можно чуть-чуть поменьше. И опять же экструдируем, да. То есть экструд, еще раз экструд. Мы получаем такую замечательную форму. Конечно, она слишком грубая. Давайте мы ее чуть-чуть опустим. Давайте все вместе. Вот так, да. Вот таким вот образом. Здесь мы наоборот можем чуть-чуть, чтобы у нас над полом возвышалось, да, капельку. То есть там какие-то ножки специально резиновые, например, есть, да. Это все можно, конечно, было создать все это круглое, можно даже вообще вот разнообразить как-нибудь так, да. То есть создать звезду, то есть повернуть как бы, да, повернуть немного, ну, например, вот так.
Вот так. Я беру и поворачиваю, да? По-разному, как угодно. Можно здесь создать круг, все что угодно. Но так как у нас этого не видно ничего, мы можем здесь домыслить все что угодно, да, для того, чтобы воссоздать модель. Кроме того, не забывайте, пожалуйста, про внутренности. Про внутренности здесь необходимо желательно создать лампочку, то есть у нас на самом деле здесь не видно, да, внутри что находится, но желательно, если вы создаете, например, коммерческую модель, то вам нужно просто не то, что желательно, а просто необходимо будет смоделировать внутренний объем для вашей лампочки. Так, вот что я делаю. Например, здесь я опять же произвожу инсет, масштабирование и экструд. Окей. Да, и там у нас вот уже внутренний объем получается. Кроме того, кольца, да, то есть у нас есть кольца, вот эти кольца можно скопировать. То есть у нас есть сейчас одно кольцо, да, нам необходимо скопировать его, сделать второе кольцо такое же. Можно сделать инстанс и немного отмасштабировать, ну, конечно, поменьше, вот таким вот образом. Да, то есть мы создаем максимально реалистичную модель. В самом торисе желательно увеличить количество сегментов до 50, например, да, для того, чтобы получить красивый кружок. Иначе будет смотреться просто-напросто угловато и нереалистично. В латте, я не помню, что мы делали, этот поле. Наверное, я, скорее всего, делал shape. Я shape вытаскивал из этой формы. Скорее всего, так. Да, то есть можно здесь увеличить количество до 45, например. Теперь на уровне edit поля чуть-чуть раздвинуть. Этот сузить. Окей. Получили плафончик. Получили вот такой плафончик, да? Замечательный плафончик. Он там будет стоять у нас. Можно уменьшить, конечно. Можно вообще чуть-чуть плафон вообще увеличить немножко. Чтобы нормальная была пропорция между вот этим нашим торусом и самим плафоном. Вот. Что теперь еще доделаем быстренько? Пока, да, наметим, что называется. Давайте наметим шкафчик. То есть я говорил про шкафчик, что мы сейчас будем моделировать, да? То есть мы сейчас основные вот эти сферы, то есть на окно полностью, то есть примерно чуть больше половины сам шкаф занимает, да? И меньше половины телевизор и тумба под этот телевизор. Для этого мы опять же должны создать примитивы, да? Создаем примитивы приблизительные. Сразу бокс создаю. Сразу создаю бокс. К примеру, как нам лучше сейчас сделать? Опять же глазомер включить, да? Опять же включить глазомер и поработать с размером. То есть, ну, я думаю, такой шкафчик будет нормальным, да? Посмотрим. Посмотрим, чуть больше половины. Можно еще чуть-чуть увеличить. Капельку. Нет, сейчас слишком, до 1500. Давайте до 1500. То есть такой шкафчик у нас получается. Там, кстати, различные декоративные, тоже простые элементы с помощью стандартного экструда можно сделать, да, и потом это все просто-напросто изменить средствами. Так, здесь у нас будет 380 для точности. Так, вот эта высота у нас была. Высота. То есть здесь у нас было, ну, сложно сейчас представить, да, то есть можно было, конечно, вытащить сразу все это, но у нас ниже он чуть-чуть, да, то есть вы видите, что ниже. Можно сразу конвертировать его в редактируемый полигон, поднять, ну, примерно так, я думаю, будет, да, примерно так. Здесь, кстати, тоже у нас должен быть подоконник, вот он, да, подоконник. Можем сделать этим же боксом, из этого же бокса. Все быстро можно сделать с помощью полигонов и еще раз полигонов, да. Полигоны на самом деле мощная штука. Так,
Примерно так будет, например, да, предположим, сюда, вот так, окей. Желательно применить сейчас сюда наше дерево, материал дерева, капельку я увеличу. Но, в принципе, по пропорциям вроде похож, да? То есть это основная часть, вот это будет до декоративного элемента, поэтому ее тоже желательно поднять таким вот образом. Посмотреть на это все со стороны, ну вот настолько, я думаю, да, то есть вместе с декоративной частью, вот таким вот образом все это будет смотреться. Ну и чуть-чуть выше, капельку выше, вот что у меня получается. И уже не такой он большой. Ну, на самом деле, глубину мы можем потом поменять, да, но приблизительно, конечно, лучше сразу все это делать. Телевизор, похоже, что висит в воздухе, да, скорее всего, висит в воздухе. Не то, что в воздухе, а прикреплен, да, на гвоздике, на крепление специальное. Мы можем сразу для него заготовку сделать и выровнять, то есть нам сейчас будет понятно как раз насколько, ну, вот примерно настолько, да. То есть я сейчас сразу подправляю геометрию вот этого замечательного нашего объекта. Это у нас будет телек, такой небольшой телек. В такое шале, конечно, не хочется добавлять телек, на самом деле. Может быть, я его уберу потом. То есть все бегут. Я вот, например, если куда-то уезжаю, то наоборот от телевизора подальше, чтобы не видели глаза его мои. Телевизор — это зло, зомбирование, да. Хотя вот полностью все технологии, которые мы сейчас с вами изучаем, они применяются на 99% в медиа различных индустриях, в том числе и телевидение. Вот так. Поэтому от него никуда на самом деле не уйти, да, нужно, если вы будете делать ролики какие-то рекламные или те же самые визуализации, необходимо рассчитывать на потребителя в первую очередь. Тогда будет все просто замечательно, и все ваши визуализации будут хорошо восприниматься. Вот что у меня получилось. Здесь крышка, да, мы видим крышку, прорези. То есть мы сейчас можем примерно разбить наш бокс на количество на количество объектов, да, то есть я сейчас могу сразу, например, с помощью Shift, опять же, изъять крышку, вот таким вот образом. Немножко ее на уровне полигонов отмасштабировать, вот это ребро тоже вытащить. Вот таким вот образом, да, то есть капельку я масштабирую. Перевожу в изолированный режим, смотрю насколько, да, то есть может быть поменьше даже. Вот в эту часть. Она меньше не масштабируется. И применяю Shell. Shell небольшой, да, 20. Например, ставлю сразу на место. Нам ее нужно будет как-нибудь красиво закруглить, изменить. Но это мы сделаем позже. Теперь я перехожу на уровень ребер. На уровень ребер. И произвожу Connect. Connect у нас должен быть раз и сверху 2. Да? То есть мы сразу сейчас, я создаю двойной Connect. Его немного сужаю. Да? Для этого необходимо перейти в окно проекции Front. И поднимаю. То есть это заготовка для ящиков. Для ящиков здесь будет промежуток, и здесь будут дверцы. Ну, примерно так, да. Можно чуть-чуть сократить. До 170. Нет. Наоборот, нужно поднять это все. Вот так. И до 25. Нет. Давайте чуть-чуть. Вот так. Да? Я думаю так. И теперь снова поднимаю. Ящики, да? Самое главное ящики. То есть нам нужно создать здесь и здесь. Примерно, да? Опять же. То есть я создаю Connect. Сразу ставлю 0. 0, чтобы у нас был нормальный отсчет. Примерно так. Разбрасываю, да? То есть пропорционально рассекаю данную плоскость. И теперь что я делаю? Применяю чемфер. Может быть, я слишком, конечно, сейчас раскидал их.
То есть какая у нас примерно ширина? Примерно ширина, наверное, сантиметров 40, да? 40. То есть нам нужно 20 здесь. 200. Вот, 200. Окей. Я думаю, что похоже, да? Можно даже чуть-чуть побольше. То есть подлиннее сделать 250. 250. Ну, слишком 230. 230. То есть у нас здесь, вот здесь как раз промежуток маленький, видите? Да, то есть здесь маленький промежуток. Давайте я сейчас отменю несколько шагов. Снова применю Connect. Снова применю Connect. И не так сильно сейчас пока. Окей. Чемфер. 230. Нам нужно получить, чтобы здесь примерно одинаково было. Примерно одинаково, да? Но это мы можем сейчас все вручную. То есть я что делаю? Я выделяю полигоны теперь и масштабирую вручную полигоны. У нас шкафчики достаточно большими получатся. Давайте чуть-чуть я высоту увеличу, чтобы они более-менее пропорциональными были. Все, я получаю, да, то есть теперь я могу вытащить, опять же, да, с помощью Shift я вытаскиваю эти объекты. Это у нас будут наши полочки, шкафчики, да. Теперь то же самое делаю вот с этими объектами. У нас задано, да, они абсолютно находятся на одном уровне. На одном уровне. Все-таки я сейчас доделаю чуть-чуть. Я хочу вот это сократить, поменьше сделать. Вот так. Давайте побольше. Пропорции, еще раз пропорции, да, у них основная всегда проблема. Загвоздка. Основная загвоздка. Теперь я что должен сделать? Я должен создать вот такие дверцы. Тоже практически всклинь, да? Даже не практически, а всклинь они будут. И двигаю теперь. Двигаю. Здесь расстояние примерно такое же, как и здесь. Да, вы видите, мы должны получить квадратик. Можно раздвинуть. Еще раздвинуть. Здесь сейчас подбираем. Ну, приблизительно так. Да? Приблизительно так. Окей. Выделяю снова. То есть они у нас вытянуты наоборот вниз, да, вы видите. То есть по-хорошему нам нужно вот таким вот образом немножко. И что еще желательно сделать? Можно сократить, конечно, да, то есть на уровне полигонов. На уровне полигонов все это чуть-чуть так. Да, тогда у нас получается примерно то, что нужно. Давайте так оставим. То есть это я сейчас снова скопирую. 4. Нажимаю на клавиатуре, да, с Shift, соответственно, Extrude. Создаю копию. Создаю копию. У нас получаются вот такие элементы. Ну и это сократить тоже несложно. Опять же, на уровне полигонов желательно отмасштабировать. Создать как раз небольшую такую штуковину. Окей, получили. То есть вот она заготовка для нашего шкафчика. Здесь у нас будут еще, скорее всего, промежуток. Вот это, да. То есть можно что сделать? Выделить вот эти полигоны и их вот таким вот образом экструдировать. Экструдировать. И здесь, вот здесь у нас будет декор. Декор, который мы с вами тоже нарисуем. Вот. Вот что у нас получается, да. Продолжаем. Делаем небольшой перерыв и продолжаем. То есть я жду ваши с нетерпением работы. То, что у вас получается, да, эксперименты. Может быть, вы какие-то новые способы скажете, да что это за фигня такая, Никита? Можно сделать совсем по-другому. То есть давай и посоветуйте мне, как сделать по-другому. Буду ждать ваши комментарии, буду ждать вашей работы. А пока-пока. С вами был Ивановский Никита. До скорых встреч. Завершаю свой каст. Держитесь.